Всем привет-привет! Вы на канале Творческие идеи, и с вами снова я, Алена. Сегодня я буду делать вот такой мини-костер из фоамирана. Если он тебе понравился, ставь лайк, а мы начинаем. Сначала мне понадобится 8 кружков фоамирана. Я беру один. И в этом месте я склеиваю. И у меня получается вот такая деталь. Итак, я делаю все 8 штук. Теперь я склеиваю. Теперь нам нужно заклеить вот с этой стороны. Теперь я вырезала вот такой трафаретик, похожий на усы. Я складываю. И склеиваю. А теперь приклеиваю вот сюда. И вот такой костерчик у нас получился. Если он тебе понравился, ставь лайк и подписывайся на мой канал. Также не забывай нажать на колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео. Пиши в комментариях, какие поделки к Новому году ты еще хочешь видеть на моем канале. Ладно, увидимся в новом видео. Пока!